Повертев в руках сие грозное орудие, кузнец недоуменно поинтересовался, во что я хочу его перековать. Я объяснила, что меч нужно не перековать, а заточить и сбалансировать. Опущенный в воду пруд громко зашипел. Кузнец уставился на меня с таким удивленным видом, словно я привела подковать дохлую лошадь. Это не простой меч. Твердый сердечник обшит серебром, а потом уж ковкой сталью. Понятно. Судя по скептическим ноткам в его голосе, он решил, что я пыталась выдать дохлую лошадь за спящую.